Они, глянь, их там в поле куча целая. Не знал. А что они делают? Ветряная электростанция. Вон, глянь, сколько их там в поле. Много. У нас так не найти его место. Когда ветру не получается, они не кружатся. Ну, типа того. Электричество. Ну да. Как было в Симпсонах, помнишь? Когда они себе ветряк домой поставили. Потом Барти вручную крутил. Да, типа.